Так, ребят, рассказываю. Появилось солнце, дождь перестал, хороший ливень прошел. Скосил траву полностью, территорию, где обычно я скашиваю. Больше не хочу. Поддерживаю определенный участок, где, чтобы не вышел под сад. Березы, вот эти состы, которые я, штурмую, вот в избушку прям лезут. Вот. Сейчас немножко подсохнет и уберем. Молодые пошли на рыбалку, меня у избы оставили. Тут что? В общем, занимаюсь ремонтом. Вместо этих получурок я начал ставить эти цементные кубики. Там вот этот. Сейчас покажу поближе. Маленький. Вон они какие. Звери. О. Есть крупные, сантиметров до 20. Не боится, блин. О. Вот такие нехорошие штучки у нас. Ух, противно. Вот это, если по уровню сантиметров на 5 еще выше надо поднять. Может, что-нибудь подложу. Сейчас 4 штуки поставлю. Вот эти цементные кубики. Потом гляну, где какой угол приподнять еще выше. Вот. На цемент ложу бересту, чтобы влага от цемента не попадала на бревно. Вот. Та сторона прям очень низко. Сейчас вот поднял, прям эта сторона очень высоко стала. Ту сторону тоже сейчас подниму. Поменяю вот этот самый. Так, подожди. Тот потоньше поставлю, а туда тот угол этот самый толстый. Вот. Суп из грибов молодые съели. Я еще, как успею эти грибы есть. Тут у меня картошка в мундире, тоже уже разваривается. Надо сейчас убрать. Сейчас уберу. И сейчас Денис и Ксюша придут с рыбалки. Они будут жарить еще тут шашлыки. И с этой картошкой я тоже пообедаю. Сейчас пока огурцы съел с хлебом, мне достаточно. Надо работать. Вот. Как сказать. Пусть они по-своему отдыхают, тоже рыбачат. И в избушке там полежали. Сейчас сено будут убирать, шашлыки пожарим. Основное, если эту работу сегодня сделаем, то вообще будет великолепно. Вот. Ну и если не надо есть, еще хотя бы пару литров черники наберем. Можем собраться и уехать. Без разницы там. Посмотрим, как пойдет. А я сейчас еще займусь вот этим углами. Поднимаю трехтонником, домкратом речным. Вообще идеальный вариант для ремонта. И я без этого речного домкрата никуда не выезжаю на УАЗике. В лес, имею в виду. Прям десятки раз меня уже этот домкрат выручал. Попадал всяко разные приключения. Постоянно застреваю. У меня колеса не злые, шоссейные. Такие вот. И он как бы любит буксовать. Вот. Также в будущем году, наверное, в этом году вряд ли, наверное, уже. Что-то у меня в планах просто не было. Можно, конечно, еще организовать ремонт вот этого амбара. У меня сейчас есть много шифера с крыши, которые спустили из дома. Вот, надо покрыть крышу, пока не течет. Покрыть крышу, и также здесь, бревна еще не достают до земли, но тоже поменять, здесь тоже цементные кубики поставить, и уже не думай, что будут проблемы там. Вот. Тот угол, туда надо самый этот поставить, толстый, сюда потоньше, потому что этот угол самый высокий, а тот угол сейчас
заметно выше стола. Вот. Туда толстый поставлю кубик цементный, и сюда тонкий, потоньше который. Вот, ладно, сейчас я пока этим занимаюсь, потом снова включусь, буду рассказывать. В принципе, погода, ну как сказать, солнце было, и вот опять уже его нету, и там тучи. Так что давайте я лучше буду работать, и уже чуть позже включусь. Угли, пока они придут, опять не будет, я, наверное, подкину еще дрова. Вот, и уже картошку уберу с плиты. Печка топится, в избушке тепло. Там одежду высушили. Вот. Ну, примерно так. Самое главное, косилка не подвела. Отработала, скосил. Здесь тоже эту территорию немножко. Ну, здесь шиповник в основном идет в сторону избы. И подсада не так много, чем вот там. Если пару лет не косить, то прям быстро-быстро вот это деревья сюда подтянутся. Домой увезу на УАЗике бересту, который в прошлый раз я собирал. Сейчас на УАЗике это все надо домой увезти. Потому что в дальнейшем у меня походы в основном на трицикле будут. На УАЗике минимум выезжаю. Эти дрова так оставлю и буду сжигать. Уже с осени, на осенних охотах, в походах буду постепенно, потихоньку. Ну, с того конца, конечно, надо. Потому что вот эти березы, блин, там под снегом метр снега на этих дровах будет. Лучше вот здесь надо оставить дрова. С этой стороны меньше снега, чем вот там. Вроде все рассказал. Работаю дальше. Молодой картошки всегда так кожура отходит. И это первый признак того, что картошка уже готова. Она стала уже мягкой. Вот. Кожуру я не убирал, не чистил. Все, сейчас сливаю воду и пусть так будет там. Дождемся шашлыков. Снова дождь пошел. Рыбаки вернулись. Там, короче, ребят, медведь ходит за речье. Они слышали. Прошел, говорит. Трески были. Немножко испугались. Ну и погода вот такая. Снова дождь. Так что сейчас прекратится и сразу надо уже начать убрать сено. Сегодня солнца не будет. Может вечером только. Сейчас угли будут, шашлыки пожарим. Ну, и здесь я, в общем, тут все уже закончил. Приподнял где-то сантиметров даже. Вот. Видите? Даже выше стало. Намного выше. Чай надо попить. Свежий чай так. Ну, со смородиной. По-новому скипятили. Это погодка. Так, ребят, мужики жарят шашлыки. Ксюша работает. Вон сколько уже прошла. Чистота, порядок. Потихоньку. Ну-ка, переверни в перчатках. О, видишь, какие они. Золотистая корочка уже. Не скажу, что много угля, а жару очень много. Вот так вот. Грудинка куриная. Вот так и работаем. В общем, погода опять туча идет. Большая. Я там тоже убрал уже эту поляну. Сейчас уже отсюда начну. И так, Ксюша, и пойду. Не боишься? Боюсь. Ну нафиг. Где она? Вот сюда она где-то упала. Вот она. Вот она. Ну бери. Ты здесь возьми. На щуку. Но он не боится, он большого возьмет. Ну, меня сейчас... Фу. Фу-фу-фу. Не бойся. Сейчас на тебя прыгнет. Все, боюсь.
Смотрит. Достали, говорит. Так, Денис стол нам накрыл. Сейчас будем, в общем, обедать. Тут, как показывал, картошка в мундире. Опа. Соломку нарезали. О, как сказать, огурцы, ну и мясо. Вот такое вот блюдо. Хлеб. О, помидор, этот майонез, все это, лук, укроп дома. Все это мы забыли. Ну, примерно так, ребят. Ужинаем, обедаем. Погода снова вот такая туча идет и тихо становится. Перед бурей постоянно. Перед дождем. Вот тут потихоньку, помаленьку убираем. Мы с Ксюшей сено собираем. Сейчас Денис будет тачку возьмет и уже тоже подключиться к нам. Он сейчас нам приготовил обед. Дальше уже будет таскать это сырое сено вот сюда куда-нибудь накидаем, чтобы берег не ушел. Вот. Медведь, по словам, как сказать, Дениса и Ксюши, вон там они слышали хруст. Он куда-то в эту сторону пошел. Там тоже вот земля какая-то видна. Не знаю, что может быть там. Может, что-то он ковырял там. 2 штуки их минимум тут ходит. Один молодой и один крупный. Вот. Которые попались на фотоловушку. Кроме этого, еще, может, проходные еще ходят. Вот. Ладно, сейчас по-быстрому пообедаю и надо уже убрать и все. Чтобы не думать, что надо вот убрать вот это сено, блин, траву. Сюда подложил такую прокладку. Вот. Вроде более-менее как-то подровнял. Скат, конечно, слабый так получилось. Сюда пришлось 50-ку доску еще подложить, чтобы ровно, чтобы было. И там 2 дощечки еще поставил, положил-то есть. Ну, скат так себя. Вот он. Покруче надо крышу делать. Или еще эти 2 стороны еще приподнять. Сантиметров 5 хотя бы. Будет более крутым. В принципе, можно. Там уже закопал все. Ксюша за рулем. Хочет покататься. В общем, ребят, мы уже загрузились. Поедем обратно домой. Всю территорию убрана. Траву все убрали. Машина греется. Первые метры. Немножко боится. Боится немножко. Про газ не забывай. Ну, в принципе, получается. Все, доедешь уже домой. Можно смело. Не, он слишком тяжелый. Так, что делать? Съесть хочу. Давай едь дальше. Домой. Ты поедешь на нем. Я ничего не слышу. На нем поедешь, говорю. Нет. Да нет, нормально, все получается. Ладно, ребят. Все, изба, давай. И сегодня даже с пешкой я не поздоровался, но хочу все равно отблагодарить за тепло, которое печка нас согрела, избушка согрела. Сильный дождь, мы тут отдыхали. Все круто.
Все очень здорово. Все катается. Еще по пути, может, куда-то остановимся и еще порыбачим. Давай, давай, газуй! Самая лучшая техника. Газуй, говорю, не бойся! Вот такой сенокос в этом году. Половину сена сюда накидали. Куда-то, вон там. Сейчас еще по дороге она поедет. Где хорошая дорога. Ну, сейчас уже, смотри. Первый раз как-то боялась, а сейчас уже урычит. Опс. Сейчас бахнется. Вот это находка, ребят. С кабины я его заметил. Вон он. Сколько. Что такое? Вот. Да, надо этот ведро, блин. За ведром, что ли, съездить. Сейчас еще подальше зайду, посмотрю. Вот вам и жаркое с картошкой будет. О, там есть, а есть там где есть? Там еще больше. Ух ты, что за фигня, тут вообще ураган много. И там, смотрите, это что-то с чем-то. Унавер. Сфотографируй, тут красивое фото получится. И там, это зелень была, видели? Туда посмотри. Это что-то с чем-то. А тут сколько? Капец. Смотрите. А мы до этого никогда не ходили? Капец, ребят. Сколько лет я здесь хожу, ни разу не собирал. А в этом сезоне, смотрите, какой выход грибов, лисичек. Я просто офигел. И там. Это жесть. И тут, смотрите. Вон. Целый пакет, ведро и, я не знаю, целый кузов самосвал будет грибов. Просто везде. Везде грибы. Лисички. Охренеть. Вот это да. Сомневаются, говорят, несъедобные. Да. Вот это грибы тут. Это, знаешь, эти грибы только идут за границу. Это и в этих грибах никогда в жизни вы не увидите червей. Никогда. А там еще я вижу полянку. Да везде. Я не знаю, что делать. Может, за ведром съездить. Реально. Один пакет это... Да, давайте там я еще, если что, пакет освобожу. Какой? У меня есть, можно переложить все в сумку и будет еще пакет. Супер. Нет, в пакете он может помнется или нет потом. Давайте сумку наберем. Какой? Вашу сумку. Вывалим из нее все в пакет. А, или этот-то? Да, и соберем сумку. Кимота. В принципе, да. А ножа у меня нету, да. Уже пакет полный почти, товарищи. Да, вот это грибной рай. Олег Алексеевич. Случайно. Да и сколько лет я никогда здесь не собирал. Не было выхода.
немножко удивлен. Там красивое фото можно сделать на зелени, это желтое. Там еще? О, там еще я вижу, да. Там бесконечно. Да, собираю. Собираем я. Да. Наешься этих грибов. Вот и наешься она. Сейчас фото за этим схожу. За смартфоном. Вот так, ребята. Случайно на грибы попали мы. Вот такую сумку набрали. Вполне достаточно, хватит. Все, едем дальше. Еще нам захотелось покидать спиннинг. Вот тут. По этому берегу еще покидаем. Место тут красивое. Шикардос. Конечно, вся трава на другом берегу. Но все равно. Вдруг какого-то окуня поймаем. Это тентурон, Денис. Тут ёкыш сидит, наверное. Там на другом берегу хорошее место, конечно. Заказал в Озоне катушку с леской. Леска грубая. И что-то плохо летит у меня. Второй номер Мепс. Кидаю и буквально там 15 метров от силы. Дальше не летит. Надо менять леску. Потоньше поставить. Иначе удачи не видать. Подход был вот тут, возле травы. А на окунь. Прям цеплялся и выплюнул. Да, ему, наверное, больно я сделал. Вон, Денис поймал кого-то. Опа, щучка. Успел, схватил, да. Ну а там ко мне подходила он. В том месте. И больше ни одного подхода пока не было. Крупный. Эйк, ушел. А, да. Щука. Но этот крупный был. Блин, как Да. Прям чувствовал по звуку. А тебе нужен помощник? Кому? А, иди. Помогай. Сразу как поймает этот. Хватай и все. Но этот крупный был у него. На кичении. На кичении, значит. Он дернул. Клюнул на кичении. Щука на кичении была. Но ушла рыба. Чего не поделаешь. Бывает. Ну все, здесь последние забросы. Буду возвращаться. Короче, я никого не поймал. Один подход только был. Поменял сейчас на 4-й номер. Лесна. Тоже Мепс. Да, надо идти обратно. Все, хватит. Ну все, молодые погнали. Всем Ксюша рулит. Денис, получается, инструктор. Тут у нас бардак. Тут, смотрите. Хотели еще чернику пособирать. Но что-то передумали. Не знаю, куда они сейчас, где они остановятся. Хотел возле столика еще порыбачить. Буду вслед ехать за ними. Видите, хоть женщина, хоть ребенок, я имею в виду подростковый возрасте, все могут управлять
этим транспортом. Это не двухколесный мотоцикл, где труднее, скажем, удержать мотоцикл. Он устойчивый. Спокойно можно за грибами, за ягодами съездить. Еду примерно 25 км в час. Максимум 45 км он едет. Скорость вообще не нужна. Он грязь любит. Я обожаю. Все, они погнали дальше. Инструктаж ждал подождать меня возле моста. Хотел, ребят, еще тут думал порыбачить с этого берега. Но как я посмотрел на речку, на этот берег, мне что-то расхотелось. Потому что берег крутой, кругом коряги, кусты. Ну, все, шабаш. Короче говоря, сегодня у нас получилось поймать. Денис, мой сын, поймал одного окуня и еще щучку. Щучка не крупная. И еще один хороший рябчик свистит там на другом берегу. Одна щука еще хорошая ушла, к сожалению. Вот такое кино. Обратный путь уже снимать не стану. Сейчас я поеду дальше. Короче говоря, спасибо вам за ваши просмотры. Ждите новые фильмы, новые походы. В следующий раз уже на трицикле поеду также на избушку, уже порыбачить. Сегодня были мы заняты бытовыми делами у избы. Убрали сено, погода наладилась после обеда. Ну, как сказать, часов 4 или 5, наверное, уже. А сейчас, думаю, где-то 7 час времени. Но все равно с пользой съездили, по-своему отдохнули, поработали и все классно. Все, давайте, до новых встреч. Спасибо, ребят, кто подписался только недавно. Поддерживайте лайками, хорошими комментариями. Всем вам я очень благодарен. Я стараюсь как могу. И фильмов будет, как всегда, много. Все, погнали домой.